Ну только что я тебя гладил. Все нормально было. О. Хотели снять доброе видео, но не Понятно. получается. Да, Камыська? Скажи, меня хватило ненадолго. Я решила показать опять свои зубки. Тебя хотели погладить. Ты такая хорошая девочка. Скажи, оставьте меня в наконец. покое. Она любит, когда ее гладят, да? За ушками. Она любит. За Только ушками. ревнует. Ревнуется, а? Ой, ревнивица. Не, вот если котят тут были, тогда ладно. Да. Камень, кто там? Кто там? Она любит всех. Кто там? Просто скажи, надо же мне показывать свой характер. Как же я? Я же такая. Кто там? Чтобы все слушались и понимали, что я хочу. Да, зайки? Капец. Да? Маленькая девочка, хорошая Хватит тебе девочка. стол ломать, Коми. Эй, кто там грызет? У кого там зубки острые? У кого зубки острые? Поточила, как говорится, зубы. Угу. Да, скажи, я Это Вову что было? люблю. Сейчас я его помою, чтобы все были чистенькие. Не, она сегодня утром нас уже помыла. Да. Ей, пупсик. Не грызи стол. Бери ее на ручки к себе. Не, Не, боюсь, страшно. Отвлекли ее, отвлекли. Не надо стол грызть. Не надо стол грызть, не надо. Ляп-ляп-ляп. Коми, где Коми? Где Коми? Ку-ку. Где Коми, маленькая девочка? Не ругайся, Коми. Может, Коми. хватит тебе? Коми. Злодейка маленькая. Ух, злая собака. Злая, скажи, я злая собака. Вы не думайте, что я маленькая. Я очень злая. Я злой пес. Уф. Чего у тебя с другим ухом? О, кто там? Я злой пес. Кто там? Кто там? Всех прогоню. Да. Я ищу тот охранник. Кто? Да, охранник, что не может слышать. Где этот охранник? Я ее потеряла. Где она там? Ой. Там что-то произошло. Там произошло. Там кто-то кусил. Кто тебя укусил? Кто там? Все, кусай всех. За них нечего ходить тут под окнами.